Добрый день, друзья! С вами Евгения Нартова и проект Камин Информ, в рамках которого мы рассказываем вам о самых красивых, интересных и качественных каминах и печах, которые сегодня продаются в России. Шведский бренд Keddi – это 100% качества, надежности и безопасности. И чтобы убедиться в этом, сегодня мы приехали в салон каминов и печей, расположенный в Санкт-Петербурге на Уральской улице, дом 10, где камином Keddi Maxed уже более 20 лет отапливают пространство. Сердце любого камина – это, конечно же, каминная топка, и здесь Keddi Maxed не исключение. В него интегрирована топка SK202 из высококачественного чугуна. Мы видим логотип Keddi с 3 буквами D, что означает, что эта топка очень старая, потому что много лет назад у компании Keddi был ребрендинг, после которого в слове Keddi вы можете видеть только 2 буквы D. Вокруг топки мы видим специальную рамку, которая выполняет 2 функции. Во-первых, она закрывает пространство между топкой и облицовкой. Во-вторых, в верхней ее части расположена специальная решетка, через которую осуществляется подача конвекционного воздуха в помещение. Такие же решетки мы можем видеть внизу камина и с 2 его сторон, справа и слева. У топки SK202 2 дверцы эркерной формы, то есть они немного выступают за пределы топки, тем самым делая ее больше. Дверцы легко открываются специальным ключом. Особого внимания в топке SK202 заслуживает цельное стекло призматической формы, благодаря которому пламя очень красиво преломляется, когда камин горит, в чем мы с вами сейчас и убедимся. Итак, мы закладываем в топку дрова. Делается это очень легко, благодаря тому, что топка достаточно глубокая. Самое главное – оставлять небольшое пространство между дровами, чтобы пламя легко и быстро разжигалось. Между дровами мы укладываем тонкие лучины. Чем больше их будет, тем быстрее разгорится пламя. Пока наш камин разгорается, мы посмотрим на то, как работают регуляторы подачи воздуха в топку, благодаря которым мы можем контролировать процесс горения. В данном случае регуляторы, они находятся слева и справа от топки внизу, установлены вертикально. То есть в топку сейчас осуществляется подача воздуха, именно поэтому огонь горит так хорошо. Если мы приведем эти регуляторы из вертикального положения в горизонтальное, то мы увидим, что подача воздуха в топку прекратится и пламя начнет постепенно затухать. Но нам это не нужно, поэтому мы вернем регуляторы в вертикальное положение. Несмотря на то, что SK202 – это старая модель камина, в ней есть очень важная функция – чистое стекло. Горячий воздух проходит сверху вниз, вдоль стекла камина, тем самым не давая частичкам сажи оседать на нем. Таким образом, владельцы камина Keddi Maxed будут избавлены от необходимости часто чистить стекло каминной топки. Что ж, друзья, сегодня мы с вами смогли своими глазами увидеть, как великолепно горит камин Keddi Maxed. Если вы хотите оказаться на моем месте, если вы хотите самостоятельно разжечь этот великолепный очаг, вы можете сделать это в любой день, просто приехав в салон каминов, расположенный на Уральской улице, дом 10. Ну а с вами был проект Камин Информ. Подписывайтесь на наш канал. Мы ваш проводник в мире каминов и печей. До новых встреч!